Добрый день, зрители канала. Сегодня к нам приехала Kia Optima G4 ND. Маленечко забыли снять изначально, уже начали разбирать. Ну ничего страшного, то есть здесь таких уж криминальных стуков ничего не было. История такая: в морозы запускать начали автомобиль, он не запустился, то есть его прикуривали всяко разно. В итоге, пока там свечи не почистили, не поменяли, она не запустилась. После того, как запустилась, появился стукоток на ходу, в нагрузку. Больше. Сейчас это прямо явно слышно. То есть даешь газу и прямо стучит. На холостых практически не слышно. Ну, камера этого точно не уловит, поэтому смысла тоже было не было никого показывать. Сейчас будем приступать к разборке. Автомобиль у нас ездил на масле Hyundai Turbo Sin. Черные канистры. Еще раз говорю, этого масла очень много подделки. Само по себе масло хорошее, но если не подделка. Поэтому, если заливаете эти масла, покупайте их в проверенных местах, дабы не нарваться на гуталин. Потом, иначе мотор убьете весь наглухо. Тем более, здесь стоят компенсаторы, эти муфты. Этим маслом, махом все покончается. Сейчас будем это дело все разбирать, естественно. И попутно все вам показывать, что да как у нас. Ну что, приступаем к разборке. Сняли все навесное. Впускной коллектор, клапана, передняя крышка, мотор внутри. Не сказать, что чистый, не сказать, что грязный. То есть такое рабочее состояние. Маленький налет есть, но это не серьезно, скажем так. Отмоется, наверное, все это быстро. Ну, естественно, снизу там побольше, как обычно у них бывает. Цепь не вытянута. То есть натяжитель вышел немного, естественно. Поэтому смотрим сейчас башмаки все это дело, боковые, верхние. Если все нормально, оставляем, только меняем натяжитель. Натяжитель на НД мотора идет у нас с фиксатором. Крайний мотор оптимовский НДшный был. Что-то цена, конечно, на эти натяжители космолет. Просто космолет, по-другому не назовешь. Сейчас будем смотреть, появились, не появились они заново, потому что вот что натяжителей у нас нет. Все остальное, в принципе, есть, а вот натяжители НДшные кончились. Так, ну, осталось, в принципе, немного. Так, и еще забыли сказать, вакуумный насос здесь стоит. Резиночки, эти колечки в ремкомплекте не идут, отдельно их не заказать, только в сборе с насосом. Бред, конечно, полнейший, но здесь уже клиентам было переклеено это все дело. Отдельно, еще раз скажу, не заказать, подобрать их тоже не получилось, у нас тоже переклеивали, но здесь это все дело уже переклеено, бежать не будет, на герметике все сидит. Так, ну все, сейчас снимаем цепь, снимаем полностью плиту в сборе и достаем ГБЦ. Сняли ГБЦ, что мы тут видим? Четвертый цилиндр, первый цилиндр. Так, сейчас провернем мотор и посмотрим остальные. Вот так вот. Так, третий, второй самый целый. Больше всех повезло второму цилиндру. Так, ну задиры не глубокие, слава богу. То есть вот поэтому мы изначально советуем на НД моторы чинить заранее. То есть появились задиры, небольшой стук услышали, лучше сразу же это дело делайте. Дабы не гильзовать эти блоки, потому что, еще раз скажу, сплав в этих моторах очень плохой, пористый. Гильзовать их нежелательно. Гильзу будут вести со временем, поэтому, естественно, лучше точить в ремонт заводская гильза, то есть, которая залита с завода, там, без пор, без всего, без воздушных подушек. Вот именно поэтому нужно, скажем так, более пристальное внимание обращать на эти моторы. В данном случае клиент поступил правильно, то есть, изучал мотор, сразу же делать. Здесь невооруженным взглядом видно, что 0,5 выйдет. То есть поршня у нас тейкен. Сейчас снимаем. Смотрим на коленвал. Скорее всего, там тоже будет все нормально. Вкладыши, только шатуны, как обычно, под замену коренные должны быть в идеале. И блок в расточку. Так, ну, работаем дальше. Пришло время у нас собирать Kia Optima. То есть блок у нас расточен в ремонт. Вышло все хорошо. Новые вкладыши у нас лежат, естественно, с тефлоном с обоих сторон, дабы это больное место тоже устранить, потому что есть такая вещь, как проворачивание вкладышей. Вот они у нас. Так, далее по поводу форсунок, еще раз говорю, здесь они совсем не нужны. Вот есть такие вещи, прорезь. Масло кидают на ура. Мне кажется, даже лучше, чем форсунки. То есть на оборотах давление высокое, в районе там 5 очков, да, и отсюда сброс идет дичайший, то есть разбрызгивание хорошее идет. Для чего тут еще нужны форсунки, не понимаю. Чтобы, наверное, быстрее кольца залегли. Ну, ставьте. В данном случае они залегли.
То есть, ну, видно, да, что маслице, видать, было когда-то не очень хорошее. Так, сейчас будем перепрессовывать поршневую. Здесь это делается легко. Стопора достаются и все. Ничего сложного нет. Будем ставить новую. Она как лежит у нас. И еще раз говорю, когда точите либо гильзуете моторы, обязательно промеряйте все поршня. То есть они могут различаться по диаметру там сотка, полторы, две. Поэтому обязательно все промерьте, дабы потом не было неприятной ситуации. Так, и обязательно сейчас будем проверять тепловые зазоры на кольцах. Это делать просто необходимо, потому как практически не бывает такого, что кольца подтачивать не надо. Хотя бы одно какое-то там компрессионное, либо маслосъемное подтачивать приходится. Смотрите обязательно, чтобы был зазор, иначе задерет моментально. Далее, посадочные места под вкладыши. Обязательно прочищайте хорошо, чтобы не было ни пылинок, ни грязинок. Не дай бог, что-то попадет, зажмет коленвал. Поэтому обязательно это дело тоже все смотрите. То же самое касается шатунов. Посадочные места протирайте, все дело продувайте перед тем, как устанавливать вкладыш, дабы не зажало. Иначе зажмет и там уже начнет наматывать алюминий на коленвал. Как-то так все у нас отмыто, готово к установке. Так, ну что, приступаем к перепрессовке поршней и подгонке колец. Коленвал уложен, все как полагается, крутится от руки, нигде ничего не закусывает, поэтому я и говорю, прочищайте, протирайте, желательно даже наждачкой какой-то мелкой прочищать посадочные места под вкладыши. Так, все у нас подготовлено, промыто очистителем, вкладыши подготовлены, сейчас будем устанавливать все это на автомобиль, на блок вернее. Занимаемся запрессовкой поршневой группы. Так, ну что, собрали блок, все готово к установке. Естественно, все крутится от руки, то есть, как и полагается, нигде ничего не закусывает, не зажимает. Фильтр мы не затягиваем, это не КД мотор, то есть здесь придется это дело все потом прокачивать, систему смазки давления. В прошлых видео это все мы описывали, показывали. Так, по ГБЦ вопросов не было, то есть разобрали, рассухарили ее, особо раковин не было. То есть замена сальников и притирка, сальнички, видно, да, новенькие стоят. Ну, естественно, все это дело отмыть, здесь было все, довольно-таки вот эта часть была вся в масле, кое-как отмылось это все дело. Бежал вакуумный насос, есть такое дело у них. И эти колечки отдельно не идут, они идут только с насосом, в ремкомплекте тоже их нет. Ну, что за дело, непонятно. Как там ребята так собирают ремкомплекты. Так, все, приступаем к установке. Автомобиль загнан, сейчас поднимаем, подвешиваем АКПП. Это все убираем и вставляем блок на место. Приступаем к работе. Так, ну что, протянули ГБЦ. Комплект ГРМ установили, натяжитель у нас новый стоит. Обязательно забыл сказать про болты. Болты головочные мажутся синей мобиловской смазкой. Так, сейчас покажем. Вот такой вот вещью. Тогда они затягиваются как положено, не хрустят, не встают раньше положенного. То есть, если не мазать, то они не тянутся. То есть, встают и не дают затягиваться дальше. Поэтому многие советуют ставить новые болты, потому что старые болты протянуть не могут. Обязательно мажьте болты ГБЦ и обязательно мажьте болты бугелей коленвала, чтобы затянуть это все как положено. Ну вот так, в принципе, все. Продолжаем сборку. Сейчас передняя крышка у нас идет и крышка клапанов. Собрали полностью автомобиль, прокачали систему смазки. Напомню, как это делается. Переворачивается масляный фильтр, отцепляются форсунки, выворачиваются свечи, отцепляется датчик коленвала. Крутится оборота 2-3, побежала с масляного фильтра. Заворачиваете масляный фильтр, еще крутите раза 3-4, пока не погаснет лампочка давления масла. Погасла лампочка давления масла, все, можете заворачивать свечи, надевать катушки, все фишки, то есть форсунки, датчик коленвала не забудьте. И только после этого запускайте, иначе возможен проскок цепи. То есть цепь проскочит, естественно, все позагибает. Поэтому будьте аккуратны и обязательно прокачивайте систему смазки. Так, ну что, сейчас будем запускать, то есть еще не запускал. Все это дело только прокачали. Сейчас будем запускать. Первый запуск. Так, давление есть. Аккумулятор есть. Пробуем. Запустилось сразу же. И забыл еще сказать про компенсаторы. Мы не советуем спускать компенсаторы вручную, дабы они потом не застучали. То есть многие это делают, что в тисы потихоньку сдавливают, потому что бывают такие случаи, что машина начинает троить.
при запуске, либо вообще не запускается, то есть компенсатора не спустило, и люди их сдавливают сами. Но на этих машинах делать этого нельзя, иначе они потом начнут стучать. Это уже не раз, не два, то есть многие люди нам звонили, после капиталки, там кто-то им это сделали, хоп, начинает стучать. Заглядывали эндоскопом, цилиндр вроде целый, но стучит. Так это компенсаторы стучат, потому что их вручную сдавливали. Тут еще стоит третий распредвал, потом сам вакуумный насос имеет свои, скажем так, свойства, звуки издавать странные. То есть это нормальная работа для данного мотора, для НД. Всякие перестуки, туки. Так, антикриз у нас полненький, закроем крышку. Вот, и слышно, как постукивает какой-то один компенсатор. Это нормально после ремонта, то есть они лежали долго. Нужно, чтобы их прокачало, и все будет хорошо. То есть никаких стуков, бряков не будет. Обязательно прогревать, смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, только после этого ставить защиту. Далее, по задирам, еще раз скажу, это никакие не перегревы. Если были бы перегревы, все моторы бы задирало в жару, в пробках, с кондиционерами. Задирает их зимой при первых запусках. То есть малый тепловой зазор, поршень быстрее расширяется, чем гильза, и начинает драть его. Драть начинает тогда, когда стирается тефлон с поршней. То есть вот и все. Секрет-то прост, ничего там не надо городить. Далее, обязательно следите за радиаторами, чтобы они не были забиты. Для чего? Для того, чтобы кольца не залегали. То есть, если радиаторы будут забиты, естественно, тепловая нагрузка на мотор совсем другая. Масло начинает гореть, естественно, как соваться в кольцах. Вот для этого нужно смотреть, чтобы радиаторы были чистые. Обязательно. Далее, меняйте воздушные фильтра. Обязательно тоже. Многие масло меняют, фильтра не меняют. Вот эта пыль, она вся летит в цилиндр, естественно, стаскивает, изнашивает цилиндр вот этой пылью, песком. Обязательно меняйте. За бензином следите, за хороший заливайте, то есть не надо левые заправки лить, дабы тоже не привело к задирам. То есть детонация — это задиры. Все. Услышите, когда пальцы брякают после заправки, не гоняйте. Слить бензин, либо разбавить его на другой хорошей заправке, потихонечку выездить его. Не нужно экспериментировать с бензином. То есть мы советуем, конечно, 95-й. Ну, там уже дело хозяйское, и заправки проверенные. Не надо бодягу лить в эти моторы. И тогда все будет хорошо. Эти моторы будут ездить легко и долго. Как бы секрет прост. Еще раз говорю, форсунки не нужны. Вы сами видели прорези с обоих сторон на шатунах. Этого хватает за глаза. Больше, чем достаточно. Если вы ставите форсунку, там кольца и так тонкие. А если там будет литься с всех сторон, они будут коксоваться быстрее. Масло жидкие. Вот. Издает звук у нас вакуумный насос. Что ему мало? Что-то ему мало. Так. Сейчас подцепим, шланчик не подцепили нижний. Ничего страшного, сейчас кому-то денем. Так, далее. Про форсунки говорил. То есть не нужно их ставить незачем. Будут кольца быстрее коксоваться. То есть жидкие масла лейте, следите за радиаторами, и все будет хорошо. И не будет у вас ни жора масла, ни задиров, ничего. Как-то так. Масло менять мы советуем раз в 7 тысяч зимой, и того чаще, то есть раз в 5 тысяч, потому что очень много прогревов. Вот эта вся сажа, копоть осаживается в масле, естественно, она также начинает коксоваться. Вот и все. Сказали, показали, я надеюсь, все. Учить мы никого не собираемся, то есть, еще раз говорю, это сугубо наше мнение. Если клиент приедет, скажет, хотим поставить форсунки, не вопрос, мы их поставим. В этом труда никакого нет. Хоть колхозные жигулевские, хоть оригинальные, там дело барское. Что человек захочет, то и поставим. Меняй все, опять же, мы не советуем, еще раз говорю, то есть запчасти новые, даже оригинал, это не то, что стоит с завода, однозначно. С завода стоит гораздо лучше. И нужно менять по мере, скажем так, поступления проблемы. Что вышло из строя или выходит из строя, то и менять. Все подряд менять не нужно, особенно вкладыши. То есть это беда с зазорами, просто беда. После этого, естественно, люди говорят, капиталки не ходят, потому что ставят новые вкладыши, там зазоры конские, потеря давления, вот и все. Моторы стучат, клинят. Так, ну, в принципе, все показали, рассказали. На этом, наверное, будем заканчивать видео. Сейчас будем прогревать это все дело. Поднимать, смотреть, чтобы ничего не капало, не бежало. И автомобиль можно выдавать, ставим защиты. До новых встреч, до свидания.